яркий, такой красивый. Но наша компания подарила заказчику вот такой вот стол. То есть сам камин покупается. Вот камин, сам вот эта часть. А стол это на заказ. Можно заказать также в нашей студии. Смотрите, как интересно все получилось. Так что, если вам нужны камины, это к Анатолии. Ну и столик она вам тоже спроектирует бомбячий. Вот в данном Если вам варианте. нужно красиво, тогда вот Анатолий. Да.